Идет дождь небольшой, по зонтику капает. Пес соседский на белку или на фазана лает. Он охотничий. Но я думаю, не помешает. Видеосъемки, такие условия. Неумолимо приближается зима. Характер погоды становится неустойчивым. Наступает, вернее уже наступил сезон простуд. Хочу поделиться одним народным рецептом от кашля. Попутно вот фундук заметил, вывесил сережки обильные. Думаю, через месяц зацветет. А перед цветением, пылением, замариную его. И вам советую. Сережек и так много, хватит на опыление. Пыльца – ценный биологический продукт. Любой пчеловед, а тем более апитерапевт, как говорил Жириновский, вам об этом скажет. О большой пользе пыльцы. Вот эту всю пыльцу сохранить и потом употреблять в пищу. Был сильнейший ураган, снег, и сейчас идет дождь целый день. И обещают опять снега, морозы. Вот после последнего урагана с этой красавицы айвы не успел снять плоды, и вот они попадали. Но и даже в таком слегка ушибленном состоянии вполне они могут пойти на пользу. Не буду уподобляться блогерам, призывающим всю падалицу закопать, якобы на удобрение. Я призываю все засушить. Сахара не надо. И мороки особо нет. Варенье можно еще сварить. А семена собрать и сохранить. Вот видите, что-то я тут наковырял. И если вдруг кашель случится, не надо никакой химии. Ее и так хватает. Вирусы не боятся ее. Столовую ложку семян варить 15 минут. В пол-литре воды. Затем процедить, пить теплым этот раствор или настой по 50-100 грамм. Мед или сахар по вкусу. 3 раза в день. Перед едой. За 5-10 минут. Желаю вам здоровья. Не кашляйте.